Отсюда перебило, бьются бензин. Я не знаю, какой силой хлопцы водой сбили огонь. Бензин. Что это надо по пены, потому что фракция бензина легче воды, он выше воды и горит, его потушить практически невозможно. Ну, ребятам удалось сбить. Потушили. Вот что сгорело, что осталось от машины. От машины просто остался металлолом щуп отлавился, щуп невозможно вытащить с мотора. Вот алюминий плавился в металлолом. Такая температура была. Я работал на автобусе, и на конечной станок и стоим, и на Очаков полетела крылатая ракета на высоте метров 60, наверное, длиной метров 8, красного цвета, и как гухнула там, это было очень страшно. Это был, наверное, ну, неделя прошла с начала войны. В МПО я больше половину войны. 4 месяца. Ну так получилось, жизнь сложилась, что пришлось поменять профессию на более нужную людям. Помогать, спасать, делать добро. У нас здесь, как по московскому времени, 7 часов утра прилет, час, 5, 10, два ночи. И так по кругу можно, начали стрелять, время точно, голос сверху, попей воды. Я в шоке, во рту сразу, как песка кто-то насыпал. Я встаю от коробочки, иду на кухню. Если вы были, видели кухню. Открываю холодильник, наливаю воды. Только пить, как начало лупить. Шесть взрывов. Их было всего семь, седьмой вот здесь взорвался. Шесть взрывов. Стекла летят, осколки бьют, свет потух. Ну, шесть взрывов, это, я не знаю, секунды четыре, наверное. Вся жизнь вот так перед глазами пролетела. Пробила четверку металл, как на штампе. Квац, Пробила сэндвич панель, пробила э, профнастил, сил, разлупила зеркало, вывалила половину стенки. если бы я там был, я смотрел, четыре дырки как раз вот на моем уровне. Значит, я, наверное, еще надо здесь быть. Выбегаем, машина горит вот это. В баке 150 литров горючего. Если маханет, то не было бы ни пожарки, ни моей машины, стоящей рядом. Это козлы. Так делают козлы когда они лезут в чужой огород, едят капусту, но им параган дают. Иди сюда. Сейчас, а ты куда забирай? Не дай, все мало. Нас немножко пощипали орки. Наши две машины попали под обстрел. Вы видели, вот одна стоит. А мою машину отсюда утянули. Поснимали с нее ну, запчасти, и утянули в Киев. Показать людям, как мы работаем, как мы попадаем под обстрелы здесь. И утащили туда, мы остались без машин. И вот это польские друзья, наши волонтеры нашли эту машину в Польше и подарили, можно сказать, нам эту машину, и мы ее сюда своим ходом пригнали. Я на пивозаводе работаю машинистом тепловоза. Тепловоз. Тепловоза. А у нас люди какие? У нас люди любому скажи, надо то, надо то, он пойдет и будет делать. Поэтому. Записывался в ТРО, сказали жди, пока ждал, чтобы взяли в ТРО, тут предложили. Подожили. Это оно выдвигается, помпа, эту помпу снимаешь, машина уехала, до заправляться водой. А если рядом водоем, речка, озеро, вот эта помпа давит, пьет, на землю поставил, можно поливать. Ну война закончится, не знаю, буду значит и на пивозаводе здесь помогать, ну а что делать. Я ж не скажу, что не страшно. Конечно, ну пытались портки менять. Всякое было. Дядя Коля в лісу, как попали, подастрили, вдвоем с ним остались, он здоровый такой. А оно рядом сипит вокруг нас. А он стал за сосну і пузо торчить. Я говорю, Дядя Коля, що толку, що ти стал за сосну? говорю, пузо спрячь. А сам не ні лопат, нічого. Говорю, сейчас руками будемо копи копати, говорю, зарыватися. Ну да смешно, ну, ви шутили, сміялись. Ну що делать? Шланги тягать тягаем, Баранку крутить, крутим. Ну що тяжело? Я думаю, что що... Самое тяжлое... Дождаться нашей попытки. Почтис? Да, давай пащите. О, главное сало есть. нас только закон, кто последний состава любого раз. Вообще-то мы до войны и половина войны, войны с собой приносим. Да. Да. Оделиваємо просто и обидаем и вообще чай пучай, кофе. А це просто там. Вівся лісочок молодий і передалось, перекинулось на декілька будівель приватних. Ліс горів десь приблизно дня-два. Не могли загасити так пожежу. Вітер змінювався, тобто воно, може, з однієї сторони, тільки помінявся вітер, пожежа знову перекинулась. Хвойна підстілка, а ще верховий. Верхова пожежа, тобто ялинка, вона як спалахує три хвилини, раз все, вона горить і повністю згорає. Що моїм хлопцям потрібна допомога, якщо велика пожежа, звісно, що хочеться допомагати і пришвика, ви допомагаєш. Страшно. Мені здається, що кожному страшно. Як бути присутнім, так і в роботі. Але так треба. Це пришвидшує наша перемога. отправлял всех детей и жену в безопасное место. Мама, собирайся, все. Я сынок из у меня там люди, я за них отвечаю, я не могу бросить людей. Оказалось такой невеселый момент вместе с ребятами на линии огня. Галицина на громаде. Что-то тогда мы пожары тушили и были с человеческим горем и с надзвичайными ситуациями что сейчас только сейчас мы находимся под обстрелами и больше выезжаем на те моменты на те пожары которые именно из артобстрелов ходишь в дом а не зная, что в этом доме а там не снаряд который вообще не взорвался. тушили лес Именно над нами снаряд, взорвался снаряд. И ну, чудом люди остались живы. За людей очень страшно. Очень. Бывает, мы едем, вслед за нами идет обстрел. Бывает, э, вот это все время, конечно, что мы убегаем от этого. А бывает такое, тошим, начинаются обстрел. И такие, что... Э, уехать мы не можем, потому что со всех сторон. Ну и есть караулы, которые, ну о чем мы будем убирать, тушим дальше. Всяко бывает. В нашей жизни в данный момент самое главное – это человеческая жизнь. Больше ничего не оценимо, чтобы сохранить землю. Мы любим свою Украину и как куда-то уехать, а тут такое будет.